Значит, фамилия, имя, отчество, год рождения. рождения подожди, подожди, подожди. Подожди. Давай. Смык Игорь Петрович, 1, -го 12, 89. Так, я понял. Когда был призыв и по какой причине? 17 марта по звонку от Головы сельсовета, что завтра на 8 утра будет в Доме культуры в районном центре. На сборы в белую церковь с собой. Еду на сутки, на брусы, носки. Я понял. А, значит, то есть это получается мобилизация, правильно? Да нет, сказали сборы. Не было тогда, ну, приказа еще не было, никакой приказ не вышел. Уже во время, ну, на второй день объявили, что мы попали на сборы на 10 дней, по истечении 10 дней пробили на 45. В течение 45 дней мы уехали на учения в Ритомовскую область. В Житомир на полигоне. Я понял, что дальше происходило? Две недели там катались по пескам по полигону. Были учения, там, вот, отрабатывали. Потом пригнали на станцию погрузки в город, ну, в Житомир уже. Сказали, что едем в часть обратно. Пути было там меньше суток, где-то полдня. Вот. Наехали трое суток. Приехали в Камыр-Завел в Запорожскую область. Что вам это пояснили и какие задачи ставились? Никакие. Сказали, у нас проходят учения. Mm -hmm. Сказали учения, стояли сначала под э, селом Нового Запорожской области, потом под Луганским, Запорожской область, потом под Антоновкой окончательный пункт дислокации было. Не понял. В каких боевых действиях и участие принимал ты? После того, как меня привезли под конвоем, я уже приехал, когда женскую, женскую зону обследовали. два или три дня до этого обследовали. Это женскую... какой город, какая территория, какой район? Это между посолком Панченкова и Краснопартизанским. Какие? Какие виды оружия использовались с вами? Какое вооружение было? Ну, вооружение было, ну, АКСУ, вот, 4 магазина. Сам механик-водитель Гаулисы, сау 2 с ну, АКС были, но у нас не было. Они были там офицеры, были там зводового управления, были АКСы. Все, я понял. В каких районах еще территориально находились? Под э, Краснодоном. Да, под Краснодоном стояли. Пока не выбили нас. Какие де боевые действия предпринимались? Э, ну, велась, насколько известно, стрельба по заданным целям. Не по скоплению людей или еще кого-то, а приносили готовые цели, насколько мне известно. И по ним лупили именно mm -hmm. по целям. То есть вы работали с закрытых позиций, закрыли по заранее определенным Да, цели? Да. да, да. А, Характер целей вам был известен? Нет. Может, командиру орудия был известен, там, наводчику тоже вряд ли. Ну, никто ничего не говорил. А какое количество людей у вас присутствовало? Ну, батарея полностью с... Пабличная батарея полностью со зданием управления около 60 человек было. Погибшие, раненые были? Да, были. под Краснодоном, после первого зала пограда на Петра и Павла, погиб срочно и 2-300 тяжелых было. Кто-то из местных, кто-то из местного населения или с друзей, кто-то вам помогал, приносил продукты питания или же продовольствие? Нет, под Краснодоном нет. Вот под Панченко вот там ездили, там какой-то местный сначала вроде бы помогал, ну не вроде бы там, да, что-то свинину давал, все. Ну, пока мы не заехали от мне сказали, что не надо помогать. Ну, он сказал культурно извинился, сказал, что извините, но, ну, ребята, я не могу. Потом мы меняли соляру уже, ну вот, под конец меняли соляры на сиреты на хлеб которого не было то есть с продовольствием со снабжением ну, было туго да ну такое никакого вообще снабжения не было потому что находили лич в плодом кольце вот сначала что-то колонны пробовали дойти которые успешно получалось разбить вот самолеты сбрасывали продукты Три раз бросили дали на сутки. Один на двоих, сказали на сутки, а было четверо суток жили. Значит, были ранены, погибшие у вас? Да. Как оказалась первая медицинская помощь и что поступали с ранеными? Какие действия предпринимали? Не знаю. Ну, первых самых раненых, так, ну, где-то на первый батальон вроде бы. А где он был да, расположен, первый, первый батальон? Не знаю. Где-то за нами, ну, наверное, в районе Панченко, может нет. Не, не знаю. Я знаю, что среди ночи, там в час или в два ночи, на кразы повезли 200-го и двух 200 трехсотого повезли туда. Что в каком районе ты говорил, что после боя раненых просто закапывали? Ну вот, в районе красного телефона или что-то, ну, Это... на красный, на что-то, да, наняли местного деда, вот, который бульдозером. Вырыл я вам туда всех сбросили его. И просто закопали, правильно? Загорнули, да, сверху танком. Закрутили, чтобы или не разрыли, или как-то так объясняли. То есть хотели э, 72-й бригады, там никто... Э, его не озвучивает. Там что-то озвучено, цифра 100 с чем-то человек. А разбита, вся бригада разбита. За исключением тех, что сдавались. То есть конкретного поселка или города ты не знаешь? Нет, я помню, вот или вроде бы Красный Терекон. То есть это -то. Краснодон, может, или нет, что? Нет, нет, Красная, поселок Красная. Нет, не Краснодон, не Красный, не Краснопартизанск, ну, Червонопартизанск, нет что, стало с вашей боевой техникой? Ну, насколько известно, так взорвали, когда отступали. То есть ты уже не присутствовал при этом, Конечно, правильно? Нет, не присутствовал, я 10 дней назад ушел. <coughs> я понял. Что, да, это... Родители есть все, да? Отец. Отец и сестра. Ты написал. То есть жена, дети, ты говорил, есть, ее правильно? Я разгоне... Ну да, есть ребенок, но я в разводе, дочка года три. Сообщалось ли с родственниками погибших, раненых, что они... Раненых, да. Погибших нет. Срочника сейчас, мать до сих пор не знает, что он погиб. А у тебя есть фамилия этого срочника? Волков Дима. То есть его, как ты говоришь, просто закопали в яму и скинули? То есть он пропал без вести, да? Тогда его куда-то отвезли, ну, как сказали. А куда, я не знаю, что с ним тоже, с его телом, я не знаю. Вот он где-то ну, в Донецкой или Луганской области, потому что его тело не могли доставить в связи с боями. Ну, давно. Ну, как объяснили сюда. А где он шел? Я не знаю.